Пьете сиропчики от кашля? Немедленно прекратите это делать. В 40% случаев кашель из-за того, что ваши слизистые сильно-сильно пересыхают во время болезни, потому что то вы дышите ртом, то у вас просто отекшее горло, и из-за этого срабатывает кашлевой рефлекс. Еще в 40% случаев из-за того, что у вас стекает слизь по задней стенке глотки, и поэтому у вас также срабатывает кашлевой рефлекс. Если вы принимаете средства от мокроты, а мокроты у вас нет, это просто слизь из носа, то поздравляю, мокрота у вас появится. А как правильно лечить ОРВИ, я рассказала в описании. Берегите себя.